Итак, всем привет, с вами Диана Бутовская, и сегодня наш срок математики. Чуть только еще не пришла, я записываю пока что видео. Итак, э -э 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 сейчас время, сейчас скажу сколько. 8.32, я в школе уже, как-то не моя школа начинается в 8.30. Все, я потом пронесу видео, потому что вчера уже пришла. Пока. свое видео, сейчас время 10.15, 16, то есть сейчас математика будет вторая. У нас сегодня две математики. У королеви, биология, история, судова и английская уже была. Эм, эм, ну, сейчас уроки закончатся. Пойду куда нам на музыку. На сольфеджио, фортепиано. А потом домой. Да. Так что да. Это Ира сидит, есть. Привет, Ира. Привет. Ира, моя лучшая подушка. Веренника дала да. Так что да. Вероника не, не дошла, да. Правильно, Ира. Потерял. Э, Потеряла. здесь, да. И, короче, да. Буду сейчас, вероятно, повторить правила какие-то. Расвязывание ребня. Сегодня, 1 апреля, поздравляю вас всех с праздником. С днем свеха вас. Продолжим свои видео. После урока может. Пока. Это бизнес 41, вышла, того, что я снимаю математику. Это наш класс будет что? Так, урок заканчивается через 25 минут. Да. Все орут. Оля, ты для дошки стоят четыре человека, решают трейкот. Ну да. Мы сидим, да, и расскажи. Ира решает трейкот. Я с вами разговариваю. Ладненько, да. я вам потом... Чуть не запрещена, я вам потом продолжу свои видео. Пока первые на каждый период. Молодец, сюда. На каждый период управляют люди, Я вас забываю весь час у этого чувачка у римской державы, который имел очень большие повреждения. Я думаю, 6 месяцев, вас Я иду с музыки уже. какой котик красивый. Так, я иду сейчас с музыки. Время 18:18. 18 Сейчас я уже с музыкой. Почему я снимала дорогого на музыку? Потому что был дождь. Сейчас хоть дождь прекратился, но все равно же холодно на улице. Да. Ну сегодня такое событие у меня. У меня с ним мальчик, разбил телефон. Да. Но хоть я его сейчас на него сейчас снимаю, но все равно он разбит и треснулся, короче мальчик, короче, бежал и выронил мой телефон. Молодец, да, блин. Сказал, что будет платить за телефон. Да. Ладненько, я вам потом перепишу свое видео. Итак, сейчас иду я. Если <скачек въеб tempo> больше уже не мах. Все равно же поехала, но чуть-чуть. Конечно. Если было фортепиано и как я говорила. Уже говорила, как уже я уже говорила, что у меня фортепиано Да. когда я приду домой. Давайте. Я не помню, я вам говорила, что у меня разбили телефон. Ну, то есть, все как. Как мне разбили телефон? Сейчас скажу, как. Короче, мой друг стоял у нас в была с Вероникой. моя моей подружка, подружкой, которая мне взяла. И вот, сегодня поднимаюсь, короче, телефон тупо падает на полу разбивается половина экрана. Я вам потом покажу. Итак, всем, всем привет, еще раз продолжаем свое видео, которое я снимала. Итак, я пришла домой, уже поела. Сейчас буду делать урок. Я, я вам обещала показать э, телефон свой, который разбился. Который мне мальчик разбил. Тут, конечно, не видно. Сейчас, секунду. Сейчас, дивитесь. Видите? И тут еще сейчас полоска. Да, это мне <laughs> мой одноклассник разбил телефон. Сказал, что будет за него платить. Ну, хай платит. Я ж платить своего кармана не буду. Нет. Ну, так все. Все буду, наверное, делать математику английскую. Математику английскую. Снова здоровье И световую. Вирш надо выучить на память. Там такие вирш 20 строчек. Да. Это очень много. Угу. Ну, потом, наверное, буду смотреть последний из Магий океан. Потом, буду, наверное, ложиться спать. А еще мы с своими подружками Ирою и Вероника придумали такой план. В 7 классе на 1 сентября мы идем в пиццерию. А каждую неделю мы будем гулять по городу здесь. Я буду снимать все видео, да. Так что, да. Так что я с вами пока что прощаюсь, делаю уроки, тогда с вами поговорим. Лайк, like. ставьте лайк. Like. Всем еще раз привет, продолжаем свое видео. Сейчас 20.48. Я поздравляю всех с Днем Смеха. Смешите своих родственников, друзей, родных, чтобы они смеялись. Смех продолжает жизнь. Это все знают. Я хочу, наверное, с вами попрощаться, а то у меня очень много работы. С 1 апреля еще раз поздравляю вас. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!